Приятного аппетита. Спасибо. Родственники посылку прислали. Я смотрю, любят тебя родственники, Ходаков. Угощайтесь, товарищ подполковник. Надо же, не пожалел. Ой, больно. Ты что, стучать на меня вздумал, что ли? Ты что, командиру части про меня наплел? Меня заставили, вынудили, дисбатом пугали. Ты что, сучонок, забыл, кто тебя из говна вытащил? Я не хотел, товарищ подполковник. Где живем, там и срем. Я смотрю, давно строевой не занимался, по-пластунски не ползал. Все, Ходаков, лафа закончилась. Готовь веревку и мыло. Я тебе устрою службу, говнюк.